Ті півтора десятка перших телецентрів країни почали працювати в складні, а між тим бурхливі часи. Якихось 11 років тому завершилася війна. Країна відбудовувалася з руїн, молодь їхала піднімати цілину і розпочалося освоєння космосу. А вже ж наші журналісти дізнавалися про такі новини першими в регіоні. Абично в початку робочого дня заходіло. часто заходила в сектор выпуска, где на э, были, уже поступали какие-то сообщения о том что в этот день должно произойти. Обратила внимание на то на сообщение о том что в космосе первый советский человек Юрий гагарин. Я тут же позвонила в москву э, коллегам центрального телевидения тут же позвонила главному врачу, больницы детской, она находилась тогда на улице Артема, там где сейчас памятник Ленину, попросила, чтобы нам нашей передвижные телевизионные станции обеспечили, скрасировали телефон, мы, мы, мы бы могли подключиться, подключить к, к, к нашего ПТС и позвонила в милицию, попросила, чтобы обязательно поприсутствовали. Народні дружинники, тому що ж треба событие. У нього був начальник телецентру. Тут же було рішення відправити наші автобуси на площадь. тепер Ленина і е, виходити в ефір. Журналісти повинні були показати всій країні реакцію донеччан на таку проголомшливу новину. працювали, як і звичайно, тільки у прямому ефірі, який не пробачає помилок. Очень много людей собралось, надо было выбрать, кому дать слово. Ну, знаете, как-то интуитивно выбор шел. У нас было 10 минут в эфире. Обратила внимание на то, что стоит вот строитель рабочий. Почему строитель, он уже потом сказал. Потом женщина с маленьким ребенком, юноша, Дівшка. І от я думала, що кожен свою позицію катетразіт. Було очень інтересне. З післявоєнних часів до часів перебудови у Радянському Союзі дуже гучно відзначали саме радянські свята. На 1 травня, день трудящих, і 7 листопада, роковини великої жовтневої соціалістичної революції. Обов'язково були демонстрації, у яких завжди брали участь робітники різних установ міста. А життя телевізійників таке, що вони найчастіше працюють саме тоді, коли інші відпочивають або розважаються, за пределами телестудії. У нас обов'язково на 1 мая і 7 ноября були значить, виїзні передачі на ПТС, передвіжна телевізійна станція ПТС. Вот. І був у нас на цій ПТС. кран такой солидный значит, кран с камерой и так как я был самым легким в группе операторов то обычно я, меня сажали на этот кран и значит, поднимали и вот это я показывал эту демонстрацию вверху провода там какие-то проходили довольно это было и Иногда было, значит, я помню один, одну демонстрацию, один праздник 7 числа, который мы показывали, температура была минус 8, Минус 8. И вот там и с ветерком. И вот там на кране, сколько там, ну, час-полтора-два продолжается эта демонстрация. И вот там я значит, сидел. Вот так такие условия. В то время еще была такая штука, которая нас совершенно убивала на повал. Прямая передача. И вдруг отключает эфир. Это называлось прослушивать воздух. Ну, я не разглашаю тут никаких уже тайн, это дело прошлое. Да, действительно, прослушивали воздух, поскольку всякие там, так сказать, шпионы у нас иногда периодически летали вверху, поэтому везде, это не только у нас, везде, вот в определенное время все отключалось и прослушивался воздух. Но представляешь себе, идет передача, в которой участвуют люди, там кино, фотографии, рассчитанная на определенное время, и вдруг вырубается из этой передачи в середине полчаса. Полчаса, Вот що би ти ты делала, вот будь ти ведучий такої передачі, що би ты делала? От ми находили виходить з положения. Звісно, не треба забувати і про цензуру. В ті часи сценарій вичитували не тільки головний редактор і режисер, але й ще пильно дивилися цензори. І тільки вони вирішували, чи треба давати матеріал в ефір. Звичайно, тоді існувало багато різних не можна. Що було нельзя. Хорошо, тоже вполне курьезные да, вещи. Вот, допустим, передача в студии. Лето, июль, жарко. Молодежь, девушки в мини-юбках сидят на станках. Человек 50-80 сидят на станках. В мини-юбках с открытым декольте. Все. и работает бригада операторов показывает что они там говорят и так далее и так далее распоряжение режиссера убери колени срежь ей грудь что показывать я спрашиваю что показывать лицо крупно или колени нельзя грудь нельзя что можно показывать вот это такая была операторская режиссерская цензура. Всі учасники моєї програми згадують, що працювали з вогником, дуже часто приходили додому у півночі, їх переповнювали творчі ідеї і нові рішення. Вірні шанувальники телеглядачі пізнавали не тільки обличчя, а й голоси улюблених ведучих далеко за межами області. І саме в ті роки в нашій студії почали працювати з тваринами. Про це зйомок ставав складнішим, але й більш цікавим. Мы очень много делали собственных спектаклей, поскольку ничего не было, кроме фильмов и вот тех вот киноконцертов, которые нам присылали. И у нас собственные постановки были. Мы привозили, кстати сказать, театральные постановки, очень много. Специальная была статья по услугам театров. Мы ездили по всей стране, в любой театр могли приехать, договориться, заключить договор, взять спектакль, отрепетировать там, потом отрепетировать здесь и выйти живьем в эфир. Все это было. А собственных спектаклей было тоже очень много. Но мы в основном делали экранизации популярных детских, так сказать, произведений детских писателей, того же Носова. Скажем, вот «Живая шляпа» и «Кот», значит, там должен был действовать «Кот Васька». Цимбаловский кот Васька, пушистый, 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 который на репетиции все хорошо сделал, но на передаче там нам дал прикурить, поскольку он прыгал там то на лампу, то на оператора. У нас в студии и лошади были, и ослы были, и козлы были, которые бегали не кстати потом уже после спектакля. Трактора въезжали, грузовые машины въезжали, но ну, легковые, само собой, въезжали. То есть было у нас все. У нас очень изобретательные были люди, те, которые занимались производством вот того, что происходит в студии. Очень-очень-очень изобретательные были, поэтому... Любая наша просьба виповнилася абсолютно чітко. В перші роки роботи Донецька студія телебачення отримала самоновітне на той час телевізійне обладнання. Час йшов, але ще довго працювали на тій ж самій техніці, яка поступово ставала вже вчорашнім днем. Ситуація там була побороднюю по така, що в першу чергу останки не насищали Москву. Потім остатки роздавали столицям Союзних Республік. а уж столица союзных республик, то уже изношена, морально устаревшая, вот это доставалось областям. 15 лет, три пятилетки. Ну, если я вам скажу, что мы трижды меняли оборудование, основное технологическое, ну, я не знаю, может быть, для непосвященного это ничего не говорит. Но это, во-первых, полная перестройка отношения к технике. В общем-то, работают на телецентре эксплуатационщики. А тут надо было и монтировать, и настраивать. И в том же время передачи же не отменялись. То есть план мы должны были выполнять и так далее. Это было очень сложное время. И я, конечно, благодарен, что коллектив... Звісно, прийшлося немножко там були трудності у нас. Ну, Якщо я вам для примера расскажу, що коли ми первое оборудование получали, я в першу чергу Ленинграда привезли технічну документацію. Зібрали колектив, ребята, у нас нова техніка. Садимося за букварі. Отже, щоб тим нового часу вчитися потрібно усе своє життя. Завжди буде з'являтися нове телевізійне обладнання, нові камери та носії запису. Все ж таки найскладніше було їм, першим телевізійникам. Але вони навіть не помічали цього. Мы тогда были первыми, а первые, как правило, всегда очень дружные, очень слаженные получаются коллективы, если люди делают доброе, правильное, хорошее дело. Віть ми поначалу ніхто не знали, що таке телідня. З момента першого ефіру студії Донецького телебачення проминуло більш ніж 57 років. В одній з наших наступних програм ми обов'язково повернемось до теми історії нашого телеканалу. До побачення, шановні глядачі, до нових зустрічей!